Утро. Мы продолжаем темы вчерашнего обсуждения в отношении покупки фруктов, имеющие статус кдушат швиит, в магазине от неевреев. Подошел ко мне уважаемый Рав Цви Бихмана, который говорил, что когда мы покупаем какие товары через наши купюры, да, которые штарот кесев, купюры. Когда мы что-то покупаем, вопрос, какой статус имеет эти купюры. Эти купюры, это по закону Торы, имеет статус как деньги или имеет статус как вексель. И это касается, конечно, тоже это алаха. И поскольку мы говорили, что можно взять, если человек покупает, не сразу за это оплачивает, или через кредитную карточку, это значит, что тогда деньги, которые человек отдал продавца, не получает статуса демей швиит, деньги, которые имеют святость шмити. И поэтому мы говорили, что лучше купить через кредитную карточку. Но при этом вопрос, если человек использует купюры, возможно, что эти купюры тоже имеют статус не как деньги, но как вексель. Вы знаете, что разница между американскими, британскими и российскими купюрами. Американские купюры написано «In God we trust», мы верим в Бога. В российских купюрах написано «Подделки», это купюры, это запрещено по закону. Но на самом деле, что нам более интересно, это что в британские купюры написано так, что глав Центробанка Великой Британии, который подписался за это, пишет, что я обещаю отдать сумму денег, которая здесь названа на купюр, этому человеку, который показывает этот вексель. На самом деле, все купюры, которые у нас есть сегодня, они раньше имели статус как вексель. Люди, которые учили экономию и так далее, они знают, что есть такой момент, который называется стандарт золота. Стандарт золота. Значит, до какого момента последнего века большинство государств в мире цивилизованных, или называемые цивилизованные, они используют, это называется стандарт золота. Что это значит? За каждый купюр, который был печатан в это государство, Англия, Франция и так далее, Центробанк, эта страна, имела или серебро, или золото в сейфе, которые соответствуют купюры, которые они издали. И любой гражданин, который имел такой, например, 100 франков или 100 фунтов, мог подойти в любой момент и подойти к банку и говорить: дайте мне золото или серебро на эту сумму денег. Есть огромное, хотя это не галахический вопрос, есть огромное разногласие между великими деятелями экономии в наше время, которые обсуждали именно экономический кризис 2009 года. Почему самая большая депрессия 1929 года случилась? Из-за стандарта золота, из-за того, что вместо того, что увеличивают поток денег, все государства, они уменьшили этого, и это был результат, можно сказать, Великой депрессии, и потом начало войны, Вторая мировая война и так далее, и так далее. Поэтому год тому назад ни одна страна в мире не сохранила стандарт золота. В 2013 году есть, конечно, например, в Швейцарии, откуда есть родом, 40% валют этой страны есть в золоте, но не 100%. Поэтому, по идее, что касается вопроса, если купюры имеют статус как вексель или как деньги, это спорный вопрос. Есть Хазон Иш, например, и Хатам Софер считает, что
купюра имеет статус как деньги, и поэтому, например, можно сделать пидьон абен через купюры, не обязательно через какие монеты, которые, или серебряные монеты, и поэтому получается, что когда хочешь покупать фрукты, которые имеют статус шмиты, нельзя это сделать через купюру, потому что это называется деньги, и ты отдаешь деньги, которые имеют статус душа швид, не евреи. Но есть другие, которые считают не так, Хесед Авраам, Шелат Ябед, Шоэлу Мешив, и считают нет, эти купюры не имеют статус как деньги, и поэтому в отношении Пидьона Бен, это лохумра, нельзя использовать это купюры, но в отношении шмита можно использовать купюры, чтобы купить фрукты, которые имеют статус швид. Что лохумра в отношении усложнения, в отношении Пидьона Бен, это облегчение в отношении дмей швид. Поэтому лучше, конечно, использовать кредитные карточки, если нет, тогда можно полагаться на мнение, которое считает, что можно использовать купюру, поскольку это не считается деньги, это только считается как вексель. Раби Ханан бен Акаш אומר בקדוש ברוך הוא זכור לישראל, לפיכך קיבל להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ מעסיקו יגדיל תורה ויהדיר קדיש על ישראל.